Ну, прежде всего хочется поздравить Краснодар с хорошей игрой, с хорошей победой. Уверен, что эта команда будет бороться за чемпионство. Хороший футболист, хорошая команда, способности у футболистов достаточно серьезные в плане физического состояния. Да? То есть, поэтому они сегодня во многих эпизодах были успешнее нас в игре один в одного. Изобилована она была достаточно единоборствами, но я считаю, что в этих единоборствах, особенно нападающий соперника, э, игрок обороны нашей команды, я думаю, что преимущество оказалось на стороне соперника, поэтому э, отчасти было много эпизодов, когда нас в простейших ситуациях продавливали. И вот здесь была не совсем хорошая реакция, связана это с тем, что э, мы проигрывали в единоборство. Силы оказалось больше, именно собственно силовых способностей оказалось больше у футболистов атаки Краснодара, нежели у нас. Вот это то, что первое бросилось в глаза. Ну и остальные моменты, они связаны с тем, что мы могли вернуться в игру, конечно, после особенно забитого мяча. И здесь, опять-таки, ментальная особенность игроков всей команды в обороне важна. То есть надо быть в этой ситуации сконцентрированным, наоборот, и стараться найти время и забить мяч еще один. У нас получилось, в принципе, забить мяч второй, но, к сожалению, мы пропустили третий до этого. И вот это, мне кажется, была ключевая ситуация, где э, все-таки она немножечко нас сбило с толку, особенно в плане психологии. Но мяч, который мы пропустили, особенно третий, он был ну, слишком простой. И таких простых мячей было, ну, на мой взгляд, четыре, кроме стандартного положения. Все остальные мячи, на мой взгляд, они слишком просто влетали в наши ворота. И мы допускали такие, знаете, ошибки, которые непростительны. И вот в премьер-лиге такие ошибки не прощают. А так, в целом, если брать игру, то я считаю, что в общем, команда выглядела неплохо, и еще раз повторюсь, редко когда какой-то команде удается Краснодару забивать два мяча. Вот. И в принципе отдельными эпизодами выглядит достаточно интересно, убедительно. И я думаю, что отдельными эпизодами мы останемся довольны. Это для нас очень важно, потому что для становления команды важно как можно больше позитива, даже в тех матчах, которые случаются не очень хорошо в плане результата. Коллеги, пожалуйста, если у кого есть вопросы, перед микрофон Александр, матч Тв. Пару вопросов, если можно, задам. Первый по Кубулову кажется, показалось на этой неделе, что у него пошла ну, действительно пошла игра, да, он в огне. У него ну, решили дать ему чуть-чуть отдохнуть, почему поставили старт. Казалось, он в последние два матча. Ну, во-первых, у нас есть и другие игроки. Вове надо во многих аспектах еще добавлять. Потому что у него слишком большая пауза была без игры. Вот, и он работает, но ну, работать должен еще больше. Мы с ним об этом часто говорим. То, что ему удается результативно действовать, но ну, это и в том числе партнеры, которые есть рядом. А то, что произошло сегодня, у него было небольшое повреждение после последнего матча. И сегодня он просто во втором тайме отдельными эпизодами не мог включаться, потому что у него были проблемы с голеностопами. Видимо, это связано с каким-то там, я не знаю, там, с бинтами или еще чем-то. У него они по сути дела, стопы. И ему было трудно включаться отдельными эпизодами. Это тоже было, как знаете, неожиданность для нас, для всех, да, это все от Господа, так иногда случается, да, это видеть было практически невозможно. Я говорю это к тому, что какие-то вещи сегодня не складывались и не связано это было именно с игрой в футбол, к сожалению. Такое тоже бывает, надо быть просто ко всему готовым. Поэтому я в данной ситуации считаю, что Вова, в принципе, игрок, который я уверен, будет прибавлять, у меня в этом нет сомнений, и то, что он забивает мячи, это для его состояния и ментального, в первую очередь, хорошо. Надеюсь, что будет еще лучше. Да, и если позволите, наверное, уже стандартный, традиционный вопрос, уже извините, про Артем для а передачи все-таки, насколько для вас, не знаю, откровение, не откровение, что в тех моментах, где он теоретически может ударить, он в виде партнера дает передачи? Но первое, что приходит в голову, это большая заинтересованность помогать команде, в которой он сегодня играет. И это, наверное, очень важно. То, что футболист это делает, я могу сказать, что молодец есть, конечно, куда стремиться, он это сам понимает. Самое главное, чтобы он был в хорошем физическом состоянии. И сегодня вот он смог сыграть 90 минут. Я считаю, что он абсолютно не выпадал из игры и даже отдельными эпизодами был хорош в некоторых оборонительных действиях. Это говорит, опять-таки, о серьезной его вовлеченности в футбол и в эту команду. И это важно в первую очередь для него, потому что он сам по себе лидер, он человек, который может сплотить, он человек, который э, по-хорошему добрый и понимает, что делать. Это очень важно и для него, и для команды. Но есть над чем работать, и он будет работать, у меня в этом нет сомнений.